Как полюбить себя? Стань для себя родной матерью. Вспомните, чего мы всегда ждали в детстве от мамы. Правильно, утешение и одобрение. А что вам мешает стать самому себе родной матерью? Да, собственно говоря, ничего. Вы лучше всех знаете, что именно хорошего говорила вам мама. Вот и хвалите себя за каждый, даже за самый незначительный, успех. Начинаем прямо сейчас. Приготовили вкусный суп. Скажите себе: умница, замечательная девочка, мальчик. Вне зависимости от возраста. Успели на работу вовремя, да ты просто прелесть у меня. Не забыли про день рождения свекрови. Теща, бабочка моя, ты с каждым днем становишься все умнее и умнее. Ну а если удалось получить повышение, то и вовсе не жалейте ласковых слов, какие только сможете придумать. При самой обыденной работе неустанно повторяйте: ах, какая я прекрасная, как я великолепно делаю все свои дела. Это намного полезнее, чем ворчать и ругаться. Попробуйте. Ваши близкие наверняка это оценят. Особенно важно подбадривать себя и говорить себе самые нежные и ласковые слова, если вы утомились. Ваше подсознание мгновенно откликнется, и вы получите энергию, чтобы завершить сложную работу.